На глубине 13 метров под гладью воды среди кораллов и рифов скрывается один из самых уникальных отелей мира – Посейдон Андерсия Резорт. Это единственный в своем роде подводный курорт, где каждый номер – это герметичная капсула с панорамным обзором на морскую бездну. Вас разбудит не будильник, а танец рыб и мягкий свет воды за окном. И все это в 5-звездочном комфорте, кондиционер, Wi-Fi, обслуживание 24/7 и, конечно же, ощущение, что вы внутри живого аквариума. Здесь есть изысканный ресторан с подачей свежих морепродуктов, бар с коллекцией вин, тренажерный зал, библиотека и даже церковь под водой для тех, кто решится на самую необычную свадьбу в мире. Подводная часть отеля лишь часть удовольствия. На острове гостей встречают тропические виллы, спа-салоны, яхт-клуб и обучение дайвингу от сертифицированных инструкторов. Посейдон Андерсия Резорт не просто отель, это опыт, доступный немногим. Стоимость от $30 000 за неделю. Но стоит ли она того? Говорят, одна ночь там меняет все восприятие мира. Подписывайтесь, и мы покажем вам мир, о котором вы даже не подозревали.